водою мертвой и живою краплю тебя, чтоб полный сил ты ожил, встретился с княжною и вражьи силы разгромил. Но где Людмила? Вновь один. Судьба свершилась, о мой сын. Тебя зовет кровавый пир. Твой грозный меч бедою грянет, на Киев снидет кроткий мир. Людмила там тебе предстанет. Возьми заветное кольцо. Коснися им чела Людмилы, и тайны чар исчезнут силы, врагов смутит твое лицо. Настанет мир, погибнет злоба. Достойны счастья будьте оба. Прости надолго, Витязь мой. Не скоро свидимся с тобой. Куда погонщики глядят? Ведь все быки столбом стоят, великий хан. Прошу пощады, тебе служить до смерти рады. Ты одного не досмотрел, быки боятся русских стрел. Ха! Сгоняйте русских, есть полон. Из них создам быкам заслон. Жены, братья, чада! Еще грознее!
Старайся, Гнус, не то поверь, я подстегнуть тебя сумею. Руслан, великий воин, руки Людмилы, он достоин.